Для того, чтобы подвесы из коллекции LOVE стали частью трековых систем, были разработаны специальные адаптеры. Готовые комплекты исключают трудности при оформлении заказа, ведь комплект из подвеса и адаптера – это один артикул. В комплект входит подвес LOVE и трековый адаптер бара. Открутите крепежные винты в основании подвеса с помощью крестовой отвертки и вытащите монтажную планку. Проденьте оба провода трекового адаптера во входное отверстие планки и закрутите крепежную гайку. Затем вставьте концы провода в два крайних отверстия на контактной площадке. Закрутите стопорные винты, чтобы зафиксировать соединение. Вставьте провода и контактную площадку в основание подвеса и зафиксируйте их с помощью монтажной планки. Закрутите крепежные винты с двух сторон. Переключите кнопку на трековом адаптере с ON на OFF. Установите светильник на шинопровод, зафиксируйте в нужном положении и переключите кнопку обратно на ON. Трековая система с подвесом готова!